Всем привет, дорогие друзья! Добро пожаловать на наш канал! Сегодня мы пришли на море, на спьяджу в городе Сан-Винченцо. И сейчас мы сидим и загораем, отдыхаем здесь. Вот так вот здесь выглядит море. Мы взяли вот такой вот крем для защиты от солнца 50 плюс 50 от Bionike. Он стоил 23 евро. И он выглядит вот так вот. Сейчас покажу. Вот такой вот тюбик. Посмотрите. Очень хороший крем, очень хорошо защищает. Сейчас мы купили за 5 евро каждый шезлонг, такой вот, положили его на сабью, вот, и сейчас будем лежать и отдыхать. Сейчас время кушать, мы будем кушать вот такой вот кускус, прямо напротив моря. Сейчас мы пришли в бар один, который находится наверху на террасе. И тут виднеется море, столики. Мы взяли вот такой вот хлеб покушать и вот такую вот граниту. Хочу вам показать, что вчера Давиде купил себе в Emporio Armani Forte dei Marmi городе. Посмотрите, вот такая вот сумочка красивая с надписью Emporio Armani. И сейчас покажем футболку. Но это не как футболка, это как полу элегантная. Вот так вот она выглядит, темно-синего цвета. Сейчас мы только что приехали в один бар, где есть ресторан, который называется Il Sale. Всем рекомендую туда сходить в городе Сан-Винченцо. Он находится в Гуиде Мишлен. Очень хороший ресторан. Вот. Мы пойдем здесь в бар сделать аперитив. Нам дали столик, который мы заказали. Посмотрите, как здесь красиво, сколько деревьев. И сейчас ждем, сидим наши коктейли. Посмотрите, нам принесли коктейли. Я заказала рубину, а Давид заказал вино, типико из Тосканы. Еще мы заказали вот такой вот кимчи, попробовать, как сальса на хлеб. Вот. Так что сейчас будем сидеть и отдыхать здесь. Сейчас мы пришли в центр. Посмотрите, какая карусель здесь стоит прям в центре и около моря. Мы придем ее тоже сделать, прокатиться. Сейчас мы приехали в город Кастанетто-Кардуччи. Посмотрите, это вид с высока. Это вот одна из церквей в городе Кастанетто-Кардуччи. Посмотрите, какая красивая. Посмотрите, какие здесь узкие улочки. Сейчас мы пришли в дом Джузеппе Кардуччи. Посмотрите, это его дом. Вот. И чтобы сюда зайти, стоит 2 евро. Так что мы потом сходим в этот музей.
в дом-музей. Это статуя Джузуэ Кардуччи. Мы побывали в музее, очень красивый музей, там 2 комнаты исторические. И тут начинаются рестораны и магазины. Смотрите, здесь вот ресторан, и здесь вот такой вот вид. И там вдалеке виднеется море. Мы пришли на море. Это еще один панорамный вид. Посмотрите, как красиво. Мы зашли в один магазин Бискоттифичо, по-моему, называется так. И купили 2 бриош с фисташками, с кремом из фисташек. Очень вкусные. Всем доброе утро. Сейчас мы пришли в бар делать коллационе, делать завтрак. Мы заказали одну бриош с мармеладой di albicocca и одну с рикоттой и чоколадом. Сейчас мы пришли на море. Посмотрите, какая красота, какие волны. Давид пошел купаться. Сейчас мы приехали в городок, который называется Кампилья Маритима. Посмотрите, какой старинный городок. Сейчас мы поднялись на Рокко, называется Рокко ди Кампилья. Посмотрите, какая красота здесь. Это называется Палаццо Преторио. Сейчас мы зашли в один бар, который называется Ла Панка. Посмотрите, мы взяли вот такие вот соки. Мой называется сок Ла Пьеве, а у Давида называется Ла Рокко. Сейчас мы приехали в город Пьомбино. Посмотрите. И отсюда можно доехать до Изолы д'Ельбы. Очень красивая Изола, остров. Там море прозрачное, очень красивое. Посмотрите, какая красота.
Сейчас мы пришли в одну пиццерию, заказали 3 кусочка пиццы и сидим тут прямо в центре города Пьюмбино и отдыхаем. Сейчас мы взяли 2 билета и пришли в музей, который находится в городе Пьюмбино. Билет стоит 2,50 на человека. Мы должны будем добраться вот до того окна, чтобы увидеть всю панораму, весь красивый вид на город Пьюмбино и море. Отсюда, посмотрите, видно мост машин. Посмотрите, сколько машин красивых. И там вот центр. Мы добрались до самой высоты. Посмотрите, отсюда видно даже море. Подниматься было очень высоко. Сейчас я вам покажу лестницу. Посмотрите, какая лестница. И это вот еще одна лестница, которая идет вверх, но она закрытая. Смотрите, это Феррари желтого цвета. И тут другие машины.